Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за всеми бурными событиями. Обсуждать их будем с Денисом Неведомским, адвокатом и политиком. Денис, приветствую вас. Приветствую, Александр. Добрый день, друзья. Денис, ну что, Трамп вскрывает карты. Значит, цели и задачи будут выполнены. Израиль напали бы на него, поэтому мы, собственно, и вписались. Открыто уже говорит об этом, и мы видим, как уничтожается Иран, и как отвечает и огрызается достаточно дерзко Иран. Два момента, точнее их на самом деле больше. Вокруг этой войны на Ближнем Востоке очень много ИПСО, и многие на них ведутся. И я, и все другие, потому что вроде вот они, пруфы, вот. То Израиль покажет самолет, который уничтожен на бумаге иранский, то какие-то в Дубае увидели, собственно, обломки российской герани, то на базе в Кипре показали, глядите-ка, там комета М антенна. А когда начинают разбираться, говорят, что, ну, классно, искусственный интеллект. Более того, самые яркие моменты, это вот из непоняток этой войны, это был удар по Турции, который отразили американцы. Американцы отразили, сами сообщили, обломки упали, а Иран говорит, так мы не били в ту сторону по американской базе. В общем, друг на друга перекладывают ответственность, тычут пальцами. Нормальная война, все, собственно, то, что происходило с 22 года в Украине, теперь мы можем посмотреть на это все другими глазами. Ну и, конечно, курды, как такой прям фактор чего-то, наземная операция, ЦРУ и Моссад снабжают курдов, и те как пойдут. Правда, это уже этому есть два опровержения, но тем не менее. Есть ли отражение Украины в том, что сейчас происходит на Ближнем Востоке? Масштабы разные или в чем нюансы? Как вы относитесь к этим событиям, ну и, собственно, эти отражения, как изменят ход того, что внутри Украины происходит? То, что вы описали, это, конечно, элемент информационной войны. В 21 веке без, скажем, высокого уровня информационного обеспечения военных действий не обходится ни одно крупное противостояние. И насколько успешны в этом противоборствующие стороны во многом влияет на результаты конфликта. Что общее? Начнем с последнего вопроса между украинской войной и иранской. Общее это эти войны являются элементами глобального противостояния. Противостояние между глобальной монархией и традиционалистами Трампа. Объясню. И в том, и в другом случае Великобритания выступает участником одного из конфликтов. Причем, если в Украине для нее жизненно важно, чтобы война как можно дольше продолжалась, то в Иране она пытается сохранить свое влияние, свой баланс сил. Обратите внимание на действия Великобритании. То есть, в отличие от предыдущих войн на Ближнем Востоке, Великобритания напрямую не присоединилась к Соединенным Штатам. Это первое. Второе, публичное заявление Стармера о том, что мы извлекли уроки из войны в Ираке, и поэтому вот наше обоснование, почему мы этого не делаем. Третье и наиболее важное. Великобритания, именно главная ее страховая международная компания, крупнейшая в мире, Lloyd, объявила о том, что она прекращает страхование военное в Ормузском проливе. То есть танкеры, которые будут проходить через Ормузский пролив, это самая узкая и в то же время самая важная артерия для перевозки нефтепродуктов, нефти, оказалась беззащитной. Ни один танкер в мире не выйдет в море без страховки. Lloyd был основан еще королем Великобритании, который объявил о том, что любое дружественное Великобритании судно из государства, которое дружественно Великобритании, будет под защитой Lloyd'а. То есть здесь четко расставлены приоритеты. Кто является другом, так называемым, Великобритании, тот получит на защиту. То есть не общие какие-то ценности, гарантии, демократия, а именно дружественные отношения с Великобританией. И вот Lloyd в разгар войны объявляет о том, что он отказывается от страхования судов
в Ормузском проливе. Дональд Трамп эту тему решил следующим образом. Американцы будут страховать все грузы, которые будут проходить через Ормузский пролив. Кроме того, он пообещал военное сопровождение. Мы наблюдаем очередной раунд, мощный раунд противостояния между глобальной монархией и между суверенными государствами, традиционалистами, которых возглавляет сегодня Трамп. Очень важный момент – позиция в этой ситуации Германии. То есть мы увидели совместную пресс-конференцию, которую дал Трамп и Мерц. И Германия впервые за последние несколько десятилетий пошла в разрыв с позицией Великобритании. То есть это свидетельствует о том, что Мерц пытается в новых сложившихся условиях отдрейфовать от глобальной монархии и занять более суверенную позицию. Прежде всего это связано со стагнацией немецкой экономики. То есть промышленность Германии, которая потерпела серьезный ущерб от санкционной войны с Россией. И при этом Германия, находясь, скажем так, в объятиях глобалистов, не может себе позволить резких движений. Это в том же касается войны в Украине, потому что Мерц, очертив круг вопросов, в которых они становятся ближе к Соединенным Штатам, в то же время заявил позицию прежнюю по Украине, что без Европы, мол, никаких соглашений не будет. То есть мухи отдельно, котлеты отдельно. Но при этом для формирования нового альянса, о котором говорит Трамп, это очень важный момент, потому что Германия, как присоединилась к обеспечению безопасности стран залива, и фактически присоединившись к коалиции Трампа, при этом не наносили они ракетно-бомбовых ударов, потому что в Германии запрещено это со Второй мировой войны, они не могут наносить удары по чужим территориям. Но формально они предоставили все возможности и присоединились, самое главное, в публичном пространстве к Трампу. Главный вопрос, который сейчас интересует Мерца, это отход от зеленой экономики, возвращение к реальной энергетике. Потому что, закрыв ядерные электростанции, Германия оказалась как никогда зависима от энергоресурсов. Будучи втянутой в санкционную войну с Россией, она лишилась и этой возможности. И сейчас перед Мерцем стоят серьезные вызовы именно в энергетической и, соответственно, в промышленной сфере. Поэтому это и привело к тому, что Мерц вместе с Трампом дали общую пресс-конференцию. Мерц фактически заявил об отплыве Германии от зеленой повестки, когда реальная энергетика заменяется воздушной зеленой энергетикой, которая на самом деле не дает и не может на сегодняшнем уровне развития дать тех возможностей, которые дает реальная энергетика ископаемых ресурсов и ядерная энергетика. Испания, находясь плотно в объятиях монархии, не забываем, что Испания сама по себе монархия, в отличие от Германии, продолжает ту же позицию. Поэтому для того, чтобы понять те процессы, которые происходят, когда бывшие союзники становятся врагами, а враги бывшими союзниками, нужно понимать, что это все происходит в рамках глобального противостояния. Трамп четко очертил, что его зона интересов на сегодняшний момент – это западное полушарие и Ближний Восток. Украина в сферу интересов не входит. Попытавшись этот вопрос урегулировать и поняв, насколько глобальная монархия будет влиять на это, мешать ему с этим процессом, потому что это зона их жизненных интересов, находится к ним ближе. И Трампу нет никакого смысла тратить ресурсы на это. Он переложил все риски на Великобританию, на ЕС по финансированию войны, по поддержке ее, и все риски, связанные с войной, он переложил на своих противников. То есть фактически заявив свою позицию, что я хочу достичь мира, поскольку Европа говорит, что надо продолжать воевать, пусть Европа и воюет. В этом есть близость ситуации, которая происходит в Украине и в Иране.
Трамп не может позволить Великобритании дальше диктовать позиции западного мира на Ближнем Востоке. Именно поэтому Трамп взял ситуацию в свои руки. И критикуют по смене режима его как раз те, кто всю свою политическую жизнь, всю жизнь политических партий, которые они возглавляют, делали именно это. Ну так сменой режима не пахнет, Денис. Ну вот смотрите, в Иране, ну какая смена режима? О какой смене режима идет речь? Ну, уничтожение верхушки. Ну вот полное. Он же как вчера говорит, по поводу там зеленой повестки, да, вчера был такой очень интересный эпизод, он выходил и говорил, вот китайцы крутят вот эти ветряки, отправляют в Европу. Ну такой, как бы, знаете... концептуальный такой выпад Трампа. Ну, мол, эти ветряки отправляют, сами не пользуются, а отправляют в Европу. А европейские лохи, это прямо он об этом говорит, это все покупают за $1000, а потом не знают, что с этим делать. Но это по поводу зеленой повестки. Понятно, да? Германия, в общем-то, перестегивает шлемы, но смены в режиме в Иране нет. Можно как угодно относиться к Блинкену, который, помните, приезжал в Киев, играл на гитаре, кушал вкусно с кулебой. Но он же четко говорит, что, значит, можно выходить уже прямо сейчас из войны. Трампу говорит, смотрите, ущерб непоправимый, флот потопили, удары по ядерным объектам создали, в общем, погасили, поуничтожали этих руководителей всех, да. Более того, вчера же четко было сказано, выберут нового аятоллу. Там просто тоже как-то заминка идет. Все же под туманом войны. Вроде как сын должен был быть. Всем сообщили, все понесли эту новость, но грамотные люди говорят, смотрите, это Иран Интернешнл, это не совсем проверенная история. И, в общем, есть опровержение, что пока точно не выбрали. Ну, судя по всему, ждут похорон Хаминеи, и потом, наверное, будут менять. Ну, вот кого бы ни назначили, того мы будем уничтожать. То есть получается, что смысл вот этой войны, затраты вот этих дорогостоящих ракет, торпед, которыми подбивают флот, ударов, глубинных бомб, налеты часов истребителей, все ровно для того, чтобы чтобы некому было править. Поставили, убили, поставили, убили, поставили, убили. И припрыжку ликует Израиль, потому что он под шумок решает свои там другие проблемы, например, с Хезболлой в Ливане. Уже сообщили, что мы там оккупируем часть и так далее. То есть я не могу концептуально понять эту стратегию. И Блинкен, гитарист, правильно говорит, ну хорошо, ты завтра объявляешь о том, что ты всех победил, ты молодец. Кстати, советники CNN так и советуют Трампу сделать. А все равно остается осадочек. Ложечки-то, может, и найдутся, а осадочек останется, и с этим осадочком очень и очень тяжело будет Трампу. Стратегия, то есть переходить в длинную войну. Ну вот мы слышим, что у Трампа риторика такая же, как у Путина. Ну или там у российских, приверженцев войны сейчас. А мы еще не начинали, а сейчас вот это... Масштабы и удары абсолютно другие, но риторика та же. Так все задаются вопросом, так это на несколько месяцев, на несколько лет, как в Украине? Вот же в чем главный вопрос. И хватит ли вот этих скамейки запасных у Ирана? Смотрите, чтобы понять, что там происходит, нужно понимать цели каждого из участников. У Трампа нет глобальной цели в смене иранского режима. Эта цель есть у Израиля. И они каждый достигают собственных целей, находясь в альянсе, потому что сам процесс является для них обоих важным. Для Соединенных Штатов важен процесс формирования новой реальности на Ближнем Востоке. Для них, обратите внимание, что вчера собрались страны залива, мусульманские страны, которые заявили о враждебном отношении к ним Ирана и о готовности вести боевые действия. То есть они осудили Иран. Раньше всегда в таких ситуациях, кто бы ни был, там Иран шиитский или там суннитский Египет, там раньше в 73-м году, там в 68-м, там любое противостояние, мусульманские страны в той или иной степени
слаженно всегда выступали против Соединенных Штатов и Израиля. А в этой ситуации Трамп сумел таким образом провести свою внешнюю политику, нанести удар таким образом, что фактически Иран, защищаясь, создал своими руками антииранскую коалицию мусульманских стран. Это цель, которую преследовала Соединенные Штаты, которую преследовал Трамп. Именно формирование новой реальности на Ближнем Востоке. Это делается во всех уголках мира. И здесь, поскольку это сейчас приковано внимание, Трамп эту свою повестку здесь сумел провести. То есть это цели Соединенных Штатов. Цели Израиля, да, смены режим аятолл, потому что это экзистенциальная угроза для них, и они пользуются возможностью. То есть действительно, как они говорят, такое соотношение звезд и баланса сил создается там раз в поколении. Я не знаю, насколько близко был Иран к созданию ядерного оружия, но то, что планы на создание ядерного оружия у них были, это, скажем так, факт, не требующий доказательств. Так сегодня. Польшу тоже будут бомбить? Кого? Польшу тоже будут бомбить? Смотрите, это стало трендом в последнее время. Но, повторюсь, Соединенные Штаты не заинтересованы в Европейском театре военных действий. Без без поддержки Соединенных Штатов никакой компонент ядерного оружия не будет создан или передан. То есть это абсолютное табу. И можно отнести это к внутриполитическим играм, и Зеленский об этом заявлял. То есть это сразу становится зоной интереса не Соединенных Штатов, а других участников. Как то глобальной монархии, которая находится рядом, и под влиянием которой все еще находится Польша, хотя с избранием Навродского намного меньшей степени, чем ранее. И, соответственно, Украина находится в сфере интересов Российской Федерации, которая тоже не позволит создание каких-то передачу или создание каких-то компонентов ядерного. Я хотел бы уточнить, тут вообще дискуссионный вопрос. Вы говорите о том, что вот, там монархии, залива, антииранская коалиция. Духовный лидер убит в месяц Рамадан. Убит жестоко вместе с семьей. Все видят, насколько эта война, собственно, жестока. Там еще Пурим, который праздновал Буданов вместе с киевскими иудеями, тоже сюда вплетается. То есть вот эта вот история религиозная, она чуть ли там не на первое место выходит во всем. Плюс, извините, но когда в Бахрейне вводят войска, переброска, техника, там все. Почему? Потому что шииты – опасность. То есть местное население, они понятно, что это вся война, да, там все осуждают, что по ним бьет непосредственно Иран. Но давайте посмотрим более отчетливо на эту картину. Опасность там, где есть американские базы. Американские базы теперь не являются фактором безопасности. Наоборот, Трампу очень выгодно и нужно повтягивать всех в войну, обзавестись этой коалицией, народ против, элиты не так ни сяк заявили о готовности, там осудили, понятно, да, но, в общем-то, никто пока еще не говорит о том, что мы вот берем и открыто вступаем. Курды понадобились ровно для того, вот этот, пока непонятно, вброс или действительно все там будет на ближайшее время, ровно потому, что персидские монархии телятся, а они не могут с открытым забралом пойти на Иран, потому что, во-первых, братья, они мусульмане, а во-вторых, народ их не поймет. Вот именно те местные жители. Нет, их поймет там дубайская вот эта плеяда разного рода эскортниц и разного рода махинаторов, которые там отмывают деньги, владельцы недвижимости из разных стран, богатые люди, но они же на них опираясь, отметают чаяние народа своего. А это, скажем так, как это, у нас есть выражение, не по-христиански, да, а там же, это ж не по-мусульмански. То есть, на самом деле, клубок проблем и вот этот тычок в осиное гнездо, который совершил Трамп, а Трамп оборачивается в том числе и против него,
И опять возвращаемся к тому, что мы говорим про элиты, про верхушки, и про людей, как совершенно про разные, скажем, да, разные кластеры. Эти только идиоты могут считать, что размещение иностранных военных баз делается в интересах тех государств и народов, на территории которых размещена иностранная военная база. И это было понятно не с Ираном. Это стало еще понятно давно, а тем, кто близорук, может посмотреть просто за окно. Когда в Украине стали размещаться нелегальные пока еще военные базы Великобритании в Очакове и ряд американских военных баз, которые еще не имели статуса суверенных, но тем не менее они существовали. Это не является гарантией. Это значит, что вас используют. И выбирая для себя баланс использования вас и используете вы должны руководствоваться своими суверенными интересами. А когда делают выбор за вас, то, соответственно, будьте готовы к тому, что ваш выбор, скажем так, не в вашу пользу, и он не очевиден. Поэтому размещение иностранных баз сразу рассматривайте в таком контексте, что в какой-то момент, потому что ситуация в мире меняются интересы. Если после Второй мировой войны Европа была приоритетом для США, и они размещали там свои военные базы и свое ядерное оружие, то, соответственно, сейчас ситуация поменялась. Европа для трампистской Америки неинтересна. И поэтому и говорится о том, что мы будем оттуда убирать военные базы, оставим воздушные для того, чтобы у нас были перевалочные пункты. И вот ответ на ваш вопрос. Но внимательно обратите внимание на другое, что мы затронули вопрос о смене режима, и традиционалисты исторически не занимались формированием новых режимов. Они не вкладывались, это не их стратегия. У них не было своего юсейда, который занимался тем, что выращивал в инкубаторах параллельные элиты, которые должны были вскрыться в определенный час Ч. Поэтому, но в любом случае, если идет конвенциальная война, вы должны понимать, что вам нужны внутренние силы или наземная операция. Наземная операция – это кровь, это гробы в твою страну, это минус политической ситуации для тебя лично, как руководителя и инициатора. Поэтому нужны внутренние силы. Именно поэтому сейчас раскачивается ситуация по поводу курдов, потому что студенческие протесты прошли, там попали они под репрессии. И на сегодня, когда бомбы падают, не сильно люди имеют желание выходить на площади, чтобы не получить бомбой по голове. Отсюда и этот вопрос. Но обратите внимание еще на такой момент. Если там, как вы сказали, жестоко и бесчеловечно убили аятоллу, я не понимаю, как можно его убить не жестоко и не человечно. Так убивают. Если пришло решение есть о ликвидации, неважно, каким образом пришла смерть. В объятиях любовницы или на голову упала бомба. Но Трамп изначально, как сказал, что мы воюем с представителями режима, да, есть, безусловно, побочный эффект в любой войне. И в украинской войне с Россией гибнут дети. И с той, и с другой стороны. И с той, и с другой стороны целенаправленно не стреляют по гражданским объектам. Что бы ни рассказывала пропаганда с одной или с другой стороны. Это побочные факторы. Очень неприятные, очень печальные, скорбные. Но тем не менее это не экзистенциальная война, когда убивается, когда удары наносятся по самому, скажем, сокровенному, там, по детям или по гражданскому населению. То есть это конвенциальная война. Но при этом Россия с самого начала заявляла о том, что мы воюем не с украинским народом, а с режимом. То же самое заявила Украина, что мы воюем с режимом. Наша задача, чтобы они потеряли свой потенциал, чтобы они там распались на ряд государств, что там внутренние силы какие-то там поддерживают там Ходорковских, Каспаровых, все остальное, с надеждой, что они придут к власти и сделают новую Ельцинскую Россию и таким образом деактивируют экзистенциальную угрозу для Украины. Никто не заявляет, что это война с народом. Там, понятное дело, что есть внутренние
политические моменты, когда там украинские политики дегуманизируют противника, там, зарабатывая себе политические баллы. И, это для внутреннего употребления. Это не внешняя повестка на самом деле. Но при этом не высшее руководство ни одной, ни второй страны, ни их собственность не подвергаются уничтожению. Если война Израиля, Соединенных Штатов с Ираном с первой секунды свидетельствовала об уничтожении глав режима, руководящих, обезглавливания режима, и они об этом прямо заявляют, то в нашей ситуации, что у нас происходит, это происходит геноцид славянского народа. И одна, и вторая сторона, возглавляемая своими лидерами, кладут в стопку миллионы убитых своих граждан в землю. При этом элиты продолжают чувствовать себя весьма расслабленно. В этом ключевая разница. Но базы-то, оказывается, имеют значение, видите? И как-то по-другому уже выглядит Россия, и Рябков, который говорил, забирайте манатки, помните? Потому что вот посмотрите, если на Иран, то да, там и с запада, и с востока он окружен вот этими базами, по которым сейчас пытается бить. И давайте будем тоже откровенны, достает. Ведь когда ты передергиваешь в одну сторону, как это делает Хексет, Трамп, вот по вчерашним, да, вот этим вещам, ты же можешь нарваться, что будут передергивать и в другую сторону. Первая армия мира ни хрена не смогла защитить свои базы, да, вынуждены были, опять-таки, как Иран утверждает, смыкать этих военных, плюс-минус каких-то военных начальников, переселять в отели. Полетела по отелям в том же Дубае, и там, в Катаре, и в других странах. То есть мы понимаем, что вот можно найти ровно столько же аргументов мощи, потужности американской, как и, скажем так, такого... в общем, слабости. Давайте подберем слово слабости. Да? Слабости, прежде всего, стратегической. Зеленский вчера заявил о том, что он поможет странам залива. Сильно. Между тем, мы видим, что удары, Кривой Рог, удары по инфраструктуре, они продолжаются. Дроны, вот те же самые, как у нас в Украине называют шахеды, которые стали геранями, летят все ниже, все точнее, все управляемее, все тяжелее их сбивать, но мы пытаемся создать образ из Украины как такого, не знаю, не то, что ЧВК, это может даже обидно будет, но вот такого профессионала вот в этой войне, в этой воздушной войне, и продать свои услуги в обмен на перемирие некое, в обмен на какие-то политические вещи, хотя, собственно, ничего, в общем-то, не сулят вот эти заявления Зеленского. Украина какое место занимает в этой большой стратегии по Ближнему Востоку? Неужели вообще никакого? Смотрите, Зеленский как персонаж «Операция И», ликероводочный я, на сегодня нарядов не присылал. То есть, по-прежнему, находясь в полной зависимости от глобальной монархии, он озвучивает нарративы о том, что он поддерживает весь демократический мир, не взирая на то, что между кем и кем происходит реальная война. То есть Украина никак не влияет на эту повестку. И более того, для Украины те события, которые развиваются на Ближнем Востоке, они губительны. Потому что это и в условиях, скажем, большого дефицита энергоресурсов, нефтересурсов, с учетом инфляции, которая сейчас очень сильно скакнет, для Украины это финансовый будет удар. То есть и ресурсы многие будут перенаправлены на компенсацию тех потерь, которые та же Европа будет то же самое нести, весь мир. В результате этой войны в крупнейшем нефтедобывающем секторе мира. Поэтому Украина, более того, находится теперь на обочине информационной повестки мировой.
То есть, когда Украина, и все было связано с этим, и на это были заточены фонды все, на это были заточены правительства, и Зеленского везде принимали, он был актуален, то сейчас ему приходится, как в том ликероводочный, каким-то образом о себе напоминать. А между тем война в Украине никуда не делась. Продолжается продвижение российских войск, медленное, уверенное, продолжают гибнуть люди, продолжают тратиться ресурсы. И когда ты у себя в доме не смог потушить пожар, у тебя сгорела крыша, и пожар подбирается уже к непосредственно первому этажу, где у тебя семья, имущество, деньги, документы. Вместо того, чтобы этот пожар тушить, ты бежишь на улицу и помогаешь соседу там костер разводить. Или тушить костер, который там у него от шашлыков остался. То есть это говорит не о какой-то заинтересованности и вовлеченности Украины. Это говорит полностью о неадекватности реакции на происходящие в всем мире процессы. Как тот проигравшийся игрок, который не может остановиться. Он думает, что отдав последнее фамильное кольцо, он сейчас поставит и все отыграет за один раз. Несмотря на то, что весь опыт предыдущий показывал, что играть он не умеет, ему не везет. И в принципе не предусмотрено правилами казино, чтобы вот такой вот человек отыгрывал. Что делать украинцам? Ну вот смотрите, по поводу адекватности, тут я с вами согласен. Это же тоже такой, знаете... Сейчас, вот, мне кажется, начнется, давайте так, кто-то, одни говорят, что ситуация на Ближнем Востоке затянется надолго. Ну, то есть надолго это несколько месяцев точно, а это долго. Для Украины это целая вечность. Мы видим, как работает информационное пространство, что происходит на войне, какие события у нас там, да, какая цикличность событий. Это просто, это вечность. Но, в принципе, несколько месяцев есть такой прогноз взвешенный. Политико говорит до сентября. Ну, там выписывают аналитики. Это просто мы, ну, чтобы было на что опереться. В принципе, Трамп может закончить и прямо сегодня. Выйти и сказать, мы их уничтожили, побрили, в общем, они там... Но он получит минусы, потому что у него задача какая была? Сменить режим, а режим как бы устоял. Это проигрыш. Он будет добивать до тех пор, пока там что-то не перевернется. Или, например, там придет свежий аятолла, или там свежий какой-нибудь руководитель и скажет, Трамп, давай срочно переговоры, тот снизойдет и, в общем, примет все условия Америки. Ну, например, да? Ну, то есть капитуляция, ну, такая, с человеческим лицом для режима. Плюс вот этот накопленный, конечно, груз. Вот все думают, что в Украине только так работает. Нет, в Иране тоже работает. Тоже погибшие, тоже эти ситуация с этими девочками. Точно так же. А что, зря погибли девочки? А что, Хаминеи не отмщен? То есть ровно та же логика, которая сейчас придерживается и засоряется. Не то, что засоряется, а прям вбивается в Украине в головы. Она же там тоже работает. Но это катастрофа. Катастрофа. И неадекватность поведения, она налицо. Денис, Сиярто отправляется в Москву. Значит, встречается с руководителями кремлевскими. И он, вот опять-таки, да, все же очень просто. Одни говорят, что надо быть семипядей во лбу, чтобы разобраться в политике. Нет. Все просто. Он поехал и говорит, смотрите, Ближний Восток, беда, а мы хотим цену ту же оставить. А Путин выходит и говорит, смотрите, Европа, это, они там говорят, мы там до конца марта, потом еще там до конца года, 27-й год, короче, полностью отказываемся. Говорит, слушайте, ну такая ситуация. И 3 раза повторил в этом ответе, что это не политика. Нет, ни в коем случае. Бизнес. Бизнес, деньги. Мы возьмем и уйдем из рынка Европы полностью. То есть мы размышляем над этим. То есть это не заявление, что мы уходим, а так вот мы подумываем о том, чтобы европейцы помахать вам ручкой, и тут же, смотрите, у Индии проблемы, у Китая, там цена растет, и мы сыграем своими ресурсами в другом месте. А вы, европейцы, ну давайте, как бы вы же хотели отказываться, отказываемся сейчас. А Сиярто в Москве. И выходит и говорит, а я договорился, мы так хорошо встретились, слушайте, и цена будет прежней, и все. Дело только, чтобы Украину нагнуть,
да, и чтобы она пустила эту нефть по трубам. А иначе что? Мы же члены и НАТО, и Евросоюза, да, мы будем блокировать все инициативы, потому что вот у нас есть договоренность свежая, актуализированная. Несмотря на то, что весь мир полыхает, мы покупаем по старой цене. Это выгодно. Плюс еще и так в довесок оплеуху влупили по позиции Киева. Еще и там двоих, по-моему, да, этих пленных ВСУшника, которые имеют украинский и паспорт Венгрии. Это стандартная практика для западных регионов страны. Там, ну, многие имеют эти паспорта венгерские. И МИД уже переполошился, вызывает посла, говорит, вот, нота, протесты, мы против. А я когда прочел эту реакцию украинского МИДа, а против чего вы? Против того, что есть у украинцев венгерские паспорта? Так у вас у самих там паспортов, как вееры, понимаете, можно в жару, так сказать, не включать кондиционер. Но нужно было как-то реагировать. И сейчас мы выходим на вот этот вот, ну, скажем, спорт финишный, где каждый день, каждую неделю, каждый месяц будет по очередной вот такой оплеухе. Соответственно, нужно что-то с этим делать. Начнем сначала. Да? Первый вопрос вы задали по поводу того, что заявленные цели Трампа, они могут быть не достигнуты, потому что даже несмотря на уничтожение там, лидеров, и каждый там, новый, который будет появляться, он тоже становится целью, это не гарантирует смену режима. Потому что смена режима должна быть подготовлена. И если это является главной целью, то операция не начинается, пока не подготовлен план «Б». В этой ситуации, повторюсь, у Трампа нет цели смены режима в Иране. То есть это может быть, как, знаете, бонус, который в то же время является главным для Израиля. Но для Трампа это не главная цель. Главная цель – формирование новой реальности на Ближнем Востоке, создание новой коалиции государств. Вот то, чего он, в принципе, добился. И объяснить в риторике, что мы и не хотели смены никакого режима, а наша задача была, там, например, уничтожить ракетный и ядерный потенциал в перспективе Ирана, она достигнута. Помните, как в 1944 Джорджа Уоррелла? Океания никогда не воевала со Стазией. Выступает пропагандист, ему шепчут на ухо, и он в мгновение ока, не меняя тембра и не заканчивая предложение, полностью меняет реальность. Что на самом деле война была не со Стазией, а с Евразией, а Стазия всегда была нашим союзником. Поэтому это делается очень просто. Трамп заявит о том, что наша цель достигнута, а по большому счету его цель достигнута. Еще не достигнута цели Израиля, но они для Трампа вторичны. Если сейчас они как бы достигают общей цели, то да. А как через какое-то время Трамп скажет, все, выходим, мы свою задачу добились. У нас есть союз союзных мусульманских государств, которые присоединятся к Авраамическим соглашениям. Они нашли врага внутри мусульманского мира, шиитов, а шииты с суннитами на самом деле исторически это всегда были еще большие враги, чем с израильтянами, которых государства не было в те времена. Вот. Поэтому этот вопрос будет очень легко в пропагандистском информационном поле решен. Трамп свои задачи добился уже, а все остальное является уже как бы катарсисом. Теперь момент по Венгрии. Трамп точно так же, как на Ближнем Востоке, формирует в Европе свой собственный новый союз. Куда уже вошла Словакия, куда вошла Венгрия, и на этих людей он делает опору. И эти люди являются проводниками его воли на европейском континенте и в общениях с Россией. То есть он однозначно показал, что он является союзником Венгрии, союзником Словакии, которые являются по своей политической натуре трампистами, традиционалистами. И за счет этого он выстраивает с ними диалог, а они выстраивают от его имени диалог с Россией. Поэтому и, скажем, такие комплементарные отношения между той же Венгрией и Россией. И Россия, выполняя эти соглашения, которые были достигнуты, идет им навстречу во всех вопросах. Третий момент, который касается передачи двух граждан. Украина, которая уже очень сильно поднаторела в политической информационной войне, здесь ударила сильно в штангу. То есть в любом случае, если передают граждан вашей страны, не просто граждан, а военнослужащих, дают им свободу,
Для вас это не должно быть триггером. Вы не должны, как собака, реагировать на или бык на красное, или собака на кошку. Вы должны анализировать, что в этой ситуации максимально или нужно было деактуализировать эту тему, не поднимать по ней шум, или отреагировать, что да, у нас есть разногласия с той же Венгрией. Но мы благодарны им за то, что наших военнослужащих они освободили. Вместо этого вот реакция такая, скажем, непрофессиональная. По поводу дороги Украины и кочек, на которые будем натыкаться. Многие, вот, знаете, я вот тоже люблю это, и все же там конспирологи, да, черный лебедь. Так они все прогнозируемые вот сейчас. Да? Если мы берем во внимание и идем дорогой, ну, вот, опираясь на размышления по Ближневосточной войне, давайте окунемся в украинские реалии. Смотрите, это не черный лебедь. Война с Ираном не черный лебедь. Она готовилась, стягивалась все очень долго, все примерно понимали, что будет происходить, и в любом случае, в любом этапе кровь войны, нефть, да, бензин, солярка для танка, ну, мы должны были закладывать это, но эту как бы маржу закладывают в карман, а не закладывают непосредственно, да, вот на то, чтобы вести там войну долго, с запасом. Ведь помним старые, даже советские правила. То есть, почему, ну, считалось, я помню, был период, когда вот все военное – это классное. Почему? Потому что оно там может где-то топорное, не сильно современное. Я имею в виду технику, там всякие, ну, там, приспособы. Но там заложено при изготовлении с запасом. Ну, то есть, оно не выйдет из строя, оно будет служить долго. Ну, вот такой был стереотип, и так, в принципе, оно и было. Да? Это сейчас как бы рации там всякие, там остальные вещи. Или, например, в Бразилии, сейчас меня тоже так поразило, если честно, накрыли товарищей, которые на 3D-принтерах печатают пистолеты, короче. Ну, то есть, нормальный пистолет там стоит условно какой-то там профессиональный $5000, да. Они его клепают там с себестоимостью 500 из всяких там, ну, компонентов, да. И он точно такой же, просто на 3D-принтере отпечатанный, а маржа как бы сверху и в карман. И все вот это вот таким образом происходит. Повышение цен на энергетику повлечет с собой повышением цен на все, и в том числе и на войну. А воюем мы на чужие. И даже если он выделят эти 90 миллиардов, их хватит совершенно не на тот уровень расчетов, которые там... Ну, и мы с вами встречались, когда обсуждали эти все кредиты, примерно там расценки, понимая, сколько нужно денег. То есть время войны сокращается. Время для Зеленского сокращается. И это будет не черный лебедь, а это, ну, стратегически мы должны понимать, что происходит. Ввиду этого многие говорят, что Трамп, когда давал месяц, он все знал. Ну, помните, была информация вот после разговора с Зеленским, что он ему дал месяц, чтобы все решить и все устаканить. Так он давал этот месяц, если давал, уже опираясь на то, что будет, просчитывая там свои дальнейшие шаги, в том числе на Ближнем Востоке. А Зеленский, получается, нет, выходит и говорит, переговоры приостановлены, потому что там война. Так какой магистральный путь для Украины вот сейчас просчитывается? В середине нашей беседы я сказал, что война с Ираном, она для Украины губительна. Для украинского государства в том состоянии, в котором она сейчас есть. Для украинского народа, если в краткосрочной перспективе это будут дополнительные риски и лишения, то в принципе это в среднесрочной перспективе дает возможность надеяться на мир, на прекращение войны. Именно поэтому Зеленский пытается каким-то образом влезть в эту ситуацию, каким-то образом еще разворошить, добавить еще какую-либо воюющую сторону. То есть это ж воронка. Мировые войны – это воронки, которые втягивают в себя новые и новые страны, ресурсы, народы, цивилизации. То есть вот на это и надежда, что эта ситуация каким-то образом даст возможность Зеленскому дольше просуществовать. Но война в том виде, которая существует сейчас именно в Иране, для Украины губительна, потому что Украина не сможет долго потреблять ресурсы, которые даже на нее выделены.
И для Зеленский это прекрасно понимает. Но сделать уже в этой ситуации ничего не может. Если война, крупная война, это прерогатива крупных цивилизаций, богатых стран, которые могут себе позволить в долгосрочной перспективе вкладываться и за счет, скажем так, отложенного жира перетерпеть, чтобы потом получить еще большие барыши. Как глобальная монархия делает то же самое. То есть, вкладываясь в войну в Украине, они надеялись, что сейчас они потратятся, за счет того, что еще Америка была дружественным финансовым пузырем. То есть за счет Америки они эти деньги потратят, а потом расчленят Россию или посадят условного Ельцина нового, там, который запустит туда все транснациональные корпорации, USAID и тому подобные организации, которые быстренько поставят под контроль все 100 триллионов российских ресурсов. И за счет этого они смогут отбиться. Точно так же США, понимая, что тот конфликт, который сейчас происходит с Ираном, у них есть возможности, у них есть силы для того, чтобы это пережить, чтобы потом получить еще больший контроль, установить новый порядок на Ближнем Востоке, еще больше сделать зависимыми страны залива, как, скажем, сверхцель получить контроль над иранскими месторождениями. Это все себя окупит, безусловно. Донбасс. Вот сейчас взять и отдать. Можно все остановить? Я говорил об этом уже неоднократно, что это остановит в ближнесрочной перспективе кровопролитие в таких масштабах. Но у России есть глобальная цель – это уничтожение антироссии как государственного проекта на территории Украины. То есть они об этом и не скрываясь и говорят. Либо военным путем, хорошо, если получится дипломатическим, но военным так военным. И правые, с одной стороны, не понимая, называя все буквы, но не имея интеллекта угадать слово, там наши украинские пропагандисты, политики говорят о том, что если мы отдадим Донбасс, Россия не остановится. Россия не остановится не потому, что ей нужны там территории или она там устала. Россия не остановится потому, что для нее существование вот такого антироссийского, антирусского проекта подбрюшья и не просто нахождение рядом, а нахождение внутри восточнославянской русской цивилизации – это губительно. И они это понимают. На философском уровне они это понимают. Именно поэтому, отдав сейчас Донбасс, мы остановим кровопролитную фазу. И это даст возможность украинскому народу вернуться в политическое поле, вернуть свои политические права, провести выборы и, учитывая негативный опыт последних десятилетий, провести выборы и сделать выводы. Для народа это выход. Для власти это смерть. Потому что тем или иным способом Россия медленно, неуклюже, не имея альтернативных планов, но своих целей будет добиваться. У меня вот такой вопрос, вот чтобы точку в нашем сегодняшнем разговоре поставить, он проистекает из предыдущего. Денис, вот я вот смотрю на внутриполитическую жизнь Америки. Нам же как говорят, Америка, демократия, там все такое. Сердце как-то, да, вот наполняется какими-то эмоциями благостными. Ну, в кавычках благостными, хотя можно и без кавычек. Почему? Потому что выходят люди, политики, и говорят, Трамп сошел с ума. Он поехал крышей. Нужно делать вот так. В Украине этого представить невозможно. Напоминают обещания, программы предвыборные Трампу. Да? А вот если посмотреть на украинское поле, получается, что нужно довести до такого цугундера, до такого одища жизнь всех и народа, и людей, чтобы наконец-то родился и обозначился условно какой-то политик, фигура, да, который выйдет, сделает шаг вперед в этом ликероводочном заводе и скажет, значит так, мир
любой ценой. Любой, но мир. И даже вот в этой формулировке, она же короткая, она же не предполагает там каких-то там вот этих конституционных, там госизмены. Просто никто не может выйти и сказать вот это. И сказать любой. Значит, я приду, я получу от вас, уважаемые граждане, полномочия, и я буду делать вот это. Я буду стараться, чтобы эта цена была, понятно, там меньше, но стратегическая цель вот это. Этот человек вообще не имеет шансов в сегодняшней Украине. Как этому человеку появиться, прийти, заявить о себе? Может ли кто-то это сделать? Глобальная разница между ситуацией с Трампом в Соединенных Штатах и Зеленским в Украине в том, что Америка суверенна, Украина нет. И в суверенном государстве может появиться политик, который будет иметь поддержку определенного количества населения, может быть, даже не большинства, но он сможет заявить свою позицию и действовать по своему плану. В Украине это невозможно, потому что политическое поле зачищено, и зачищено только руками украинцев, но руководят им не украинцы. Именно поэтому появление в Украине такого человека сразу повлечет за собой обструкцию, политические и уголовные преследования, а по большому счету более эффективно будет убийство какими-то якобы радикалами, которые будут на самом деле чьими-то агентами. Поэтому сравнивать ситуации нельзя. В Америке приход к власти Трампа – это как раз то, что вы называете черным лебедем для глобалистов. Но черный лебедь – это же на самом деле не, правильно вы подметили, это не внезапное явление. Это оно внезапное для тех, кто не в курсе. Те, кто не может сложить либо дважды два, либо более сложные уравнения. А те, кто понимают, для них это не черный лебедь, а абсолютно логическая перспектива и потом логическая свершившаяся реальность. В Украине на сегодняшний момент то, что вы сказали, приход к власти или появление в политическом поле такого человека нереально, потому что зачищено политическое поле, а предпосылки для этого еще не созрели. А созреют эти посылки тогда, когда Трамп и традиционалисты победят в глобальную монархию. Глобальная монархия утратит контроль над Украиной, над украинскими политиками, которых они выращивают в своих лондонских инкубаторах. И когда появится возможность появления вот такой силы и такого человека, который будет обладать хотя бы признаками суверенности. Потому что на сегодняшний момент Украина не суверенна, украинский народ не суверенен, естественно, не суверенна украинский народ. Денис Неведомский был моим собеседником сегодня. Я благодарен за время и мысли. Спасибо, Александр. Всего доброго, друзья. Друзья, берегите себя. Всем добра и света. Увидимся.